сегодня мы на море, чтобы снять очень классное видео. Пляж, ожидание против реальности. Как часто получалось так, что вы думали, все будет так, а получалось не очень. И сейчас мы посмотрим это видео. Ай, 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 больно! Это было все. Я постаралась собрать все, что случалось у меня на море. Если у вас случалось какие-то ожидания реальности на море, напишите об этом в комментариях. Я буду ждать. Очень вас люблю. Пока-пока-пока.